Привет, привет, всем привет. Мы сегодня едем в Муссури на выходные. Скажете что-нибудь? Нет, Стесняешься? пока мне надо там. Пока он другим делом занят. Что? Макдональдс, там мы немножко проехали, поэтому сейчас вернемся. कितना पे करना है? 290. 290? 219. भाई चलें अब। एक फोटो तो निकाले। सुधा गुप्ता समझा? क्या? Сварари. Жена пишет. Это что такое? Говори, молчи. Эй, чё ты? Давай. Прибыли мы в отель. Правда, сейчас 3 часа, почти ночи, но мы намного раньше, конечно, приехали. Но я хочу рассказать сначала про одно, потом уже про отель. В общем, мы когда ели в Макдональдсе и кофе я пила, мы, значит, все сделали, вышли, пошли к машине, сели в нее. И смотрим в окно, просто начался какой-то ураган, везде песок летит. Мы такие ничего не поняли. Это нам кажется, или уже темно, потому что непонятно, нам кажется, или что. Смотрим, и просто резко начинает идти такой ливень проливной. Вообще, это просто первый раз такой вижу. Обычно дождь он идет, но он все равно не такой. Я видела только летний дождь. Тут вообще такой проливной, он так зарядил. Еще и потом, как град пошел, лед просто маленький, льдинки. По машине мы вообще в шоке сидели. И молнии небо озаряют, просто полностью все небо озаряют молнии. Не так, как как-то в Архангельске, если молния в одном месте, то она вот немножко тут есть, и все. Тут она полностью все небо озаряет. Смотришь на горизонт, и весь горизонт становится светлым на пару секунд. И это очень странно. Вот. Добрались мы. Приехали мы в отель, который мы уже забронировали, все, заплатили. И оказалось, что там нет света сейчас. То есть электричество есть, видимо, оно от генератора какого-то работает, что на свет хватит, а на кондиционер нет. Но так как на улице очень жарко, без кондиционера спать вообще не вариант. Хотя сейчас мы находимся уже в другом отеле, тот мы поменяли. Точнее, Амид там звонил много и ругался с ними. Вот. Но все-таки нам поменяли на другой отель и, без доплаты. Вот. И в
принципе, я сижу без кондиционера и вполне комфортно. Вот. Ну, правда, здесь еще раздельные кровати. Это моя кровать, там Амита. Так что такие дела. Наши друзья вообще втроем, они сдвинули кровати. Ну, у нас тоже был вариант сдвинуть, но дело в том, что здесь между установлены розетки. Они вот настолько выпирают от стены. И как бы если еще кровать поставить туда, то зарядку уже будет невозможно включить. Больше розеток нет, только у телевизора. Такой номер маленький, небольшой совсем. Ну, в принципе, нормально. Вот. Ну, мы, наверное, скорее всего, на 2 ночи здесь останемся. Вот. Я сейчас фотографии буду скидывать на телефон. Расскажешь что-то? Это видео. Привет, привет, всем привет! Мы тут на дороге пути Муссури, смотри, там гора есть, вот, еще с нами очка. Я тоже очка. Вот, это Мария называется. Это мой канал, это, конечно, Мария. У тебя там прыщик, что ли? Все, сейчас маги будем кушать. Мария это сок пьет, мультифруктонный. Уже показала. Ну вот. Сейчас фотографировали тут. Иншу курить, как всегда. Нон-стоп у него. Нон-стоп, да. Здравствуйте, всем здравствуйте. Куда мы приехали? Кемтифол. Сейчас Кемтифол, покажем. это Пока значит- еще идем. А? Пока еще идем. Да. Теперь это робе будет. В смысле? Робе будет. Внизу потом робе. Я не помню такого. Гора там, улица, дорога. Улица. Очень пробка большая и людей много. Потому что в Индии 1 июня начались каникулы. Все сразу рванули в горы. Потому что в городе очень жарко.
стояли в очереди, я себе очки купила за 100 рупий. Большая очередь обратно. У нас сегодня воскресенье. Сейчас выезжаем из отеля. Горы там. Там наша комната. Что-то я хотела рассказать. Что людей очень много, конечно. Мы вчера весь день потратили просто на то, чтобы доехать до этого водопада и вернуться обратно. До этого мы оставались останавливались в другом городе рядом, поэтому Дейрадун, поэтому там попроще было. Вот, и сейчас тут сезон, поэтому людей очень много, все хотят. Цены тоже очень большие на отели, поэтому тоже сложно. Вот, прохладно, мой наряд. В джинсах я, в майке такой. Она, конечно, вечерняя, но мне хотелось это. Что-то еще я хотела рассказать, но уже не помню. А, еще с парковками тоже проблема. Хотела я ответить на пару вопросов с Ютуба, но интернет не работает, точнее он очень медленный и как-то скачет, так сказать. То он супер хороший, то вообще никакой. Тогда. Что? Сиди там, нет, сейчас будет. А где Гупта? Что он там делает? А? На магазине А что он там делает? разговаривает. Разговаривает? Давай я тоже пойду. С девушкой хорошо. Вот эта машина наша. Мне ключи дал Аншу. На видео расскажи, ты еще сегодня не здоровался. Здравствуйте. Мы сейчас в Лал-Тиба. Вот, там написано. Вот, покажу. Вот. Лал-Тиба. Известное место в Громче Миссури. ты говори, плохо будет слышно тебя. Там вообще, там это спорт, смотрит там viewpoint. Можно там смотрит. Там красотка. Красиво. Красотка Там. это я. Там сидим, давай. Давай там. रेगुलर कॉफी होती है गरम तीन ऑर्डर तीन कोल्ड कॉफी विद आइसक्रीम Давай расскажи, какую пиццу ты Это будешь. deluxe veg pizza, extra cheese. Экстра чиз у тебя всегда теперь. О, Ох, сразу на рай? Сразу на рай. о.
Вкусно тебе хоть? क्या अटक गया Всем здравствуйте. Уже здоровался. Ну, сейчас это... Из Миссури приехали, из Миссури. Сейчас в Ико-парк. Это Донольти. Донольти Ико-парк. Мы тут уже были. Вот, последний раз там были, очень много дост там был. Сегодня так, ну так, последний раз это только мы были, это никто Да. не еще. Весь И парк был следующий на раз аренду у вообще нас. очень много людей сегодня, потому что погода такая хорошая, И сезон. немножко холодно, сезон, поэтому так очень много другие есть. Кроме нас. Конечно. Видео. Почти малые карелы тут. Как ты так будешь парковка сделать? Очередь. साइड में दो ऊपर से आ रहा है साइड में दो ऊपर बच्चा आ रहा है इधर से बाबू इसको चलो भाई उनका तो घूमना है सोना घूमने में मेहनत लगती है Вот так надо делать, ребята. Вперед, потом назад. Вперед, ты в детстве не учил, что ли? ऐसे चाहिए Звездам. अरे इधर भी देखो Руку давай. Будешь комментировать? Нет, Как нет? еще охота нет. Охота нет для комментировать у тебя? Ты как так возможно? Деси. Это мы сюда идем. Ой, там картошка растет, это картошка. может быть на улице Еще внизу есть вариант. Качель. Сейчас посмотрим тут. Ух ты. Привет, всем привет. Кто нашел место это?
Amit Gupta на щол. Так я на щол место такая красотка там, смотри, гора. Красота. Красота. Красотка рядом с тобой. Сейчас он Да, покажет. сейчас это. Смотри, там это гора, так просто. Здесь сейчас будем кушать. Вот это стол там рядом. Вот стол. Сейчас будем кушать. Так, первый там. Так, упор сидели. Вот там. Вверх. Вверх Просто там. наверху. Вверх это сидели там. Сейчас внизу. Вот так. Сейчас вообще романтическая погода. Хорошенькая. Конечно, не как в Дели. Так любовь можно сделать. Хотела я ответить на вопросы опять. Но у меня ничего не грузится, поэтому какой я вопрос помню? Помню вопрос про то, что скучали я по России. Одно слово, 3 буквы нет. Ни секунды не было. Просто ни секунды. Это что такое? Видео я записываю. А? YouTube? Вот. Прилетела я 19 января. И ни дня, ни секунды я не скучала. В меня кидают камни. Спасибо. Какие еще вопросы были? А, еще был вопрос, что я белая и почему живу в Индии, потому что я из России. Это можно было первым ответить. Опять он собирается в меня камень кинуть? Нет. Мы ждем свой обед. Обед, наверное, 4 часа. Не знаю, вернемся ли сегодня в Дели или нет. Я надеюсь, что да. Потому что я начинаю скучать по Дели. Очень тут, конечно, мне нравится все так тихо. Сейчас я сижу, смотрю на горы. Но это приятно на контрасте. Когда, мне больше нравится жить в большом городе, где всегда что-то происходит, что-то двигается, а тут вообще не так. Так вот 2 дня-то максимум. Но Мит еще думает остаться еще на понедельник. Все равно я уже на выходных уезжаю. Увидите, что будет дальше. В данный момент я будущего не знаю, но вы сейчас увидите, что будет дальше. Точнее, сначала вы увидите обед, конечно. Вот. Какие еще у меня есть размышления? Сижу сейчас и заметила, что у меня этот носок наизнанку надет. Ну и ладно. Остановились мы на эту ночь в том же отеле. Вот вы сейчас видели его кадры. Очень мне нравится вот это место. Сразу вид на горы. И там еще начинается закат. Привет, всем привет. Ну сколько надо здорово? Каждый раз.
Но сейчас, Дождь, что ли, будет там? сейчас идем, это по Молл Роуд, там это будем там на Ган Хилл. Что будем? Ган Хилл. Что Ганхил? Пойнт есть один. Где? Там по Молл Роуд. Да ладно. Смотри, оранжевый скути. Корова такая толстая. Очень толстенькая она. В магазин хочет зайти. Беременная, может быть, мы думаем. Там церковь. Не видно ничего. ये भी ले लो दीदी इसको भी। Kamu nunggu apa dah?